Была ли здесь какая-то там особенность, сложность, которую мы до этого не видели, а вот в процессе Сложность возникла? наша красавица, дизайнер Светлана. Она же решила этот сцене там один закруглять. Сложность только вот в этом была. А так в целом все Короче, хорошо. вся проблема во мне, да? Нет, не проблема. Вот она, моя кругленькая стена. А, кстати, вот здесь и плинтус. Смотрите, как мы проходим его. Это гибкий флекс. И здесь, простите, спряталась вот такой же точно, не гибкий. И вот они стыкуются уже на прямой стене. Кайф.